15.00 в Украине. Вы смотрите новости на ВТБ. Здравствуйте. Петр Порошенко может встретиться с Владимиром Путиным в Милане. Об этом сообщил заместитель администрации президента Валерий Чалы. Предполагаемая дата встречи 16-17 октября. Валерий Чала отметил, что позиция Украины может быть сбалансирована на переговорах с Россией только при поддержке иностранных партнеров. В администрации президента считают, что Киеву необходимо отказаться от внеблокового статуса и двигаться по европейскому вектору, а также укреплять отношения с НАТО. В свою очередь, заместитель Генсека Альянс. Александр Вержбов заявил, что Альянс готов помогать нашей стране в управлении обороноспособностью. Неблоковый статус всегда был основой безопасности для Украины. Но, как видим, он не защитил Украину от агрессии. Сейчас ситуация показывает, что это был неправильный выбор. На мой взгляд, классический нейтральный статус является неприемлемым для Украины. И для этого есть ряд причин. Мы готовы помогать в проведении комплексного осмотра системы безопасности и обороны Украины. Именно в этом вы можете полагаться на экспертизу специалистов НАТО. На протяжении следующих дней и месяцев мы будем помогать восстанавливать сильную украинскую армию. Мы предоставим возможность вооруженным силам Украины и странам НАТО работать совместно. И мы поддержим Украину на пути демократических реформ. Зона АТО расширяться не будет. В СБО опровергли информацию, распространенную некоторыми СМИ, о том, что операция может охватить некоторые районы Харьковской области. Об этом заявил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. По его данным, на Донбассе зафиксирована ротация террористических подразделений. Кадровых российских военных отводят с передовой к линии границы с Федерацией. На их место перебрасывают террористы самопровозглашенных ДНР и ЛНР, которые прошли подготовку в полевых лагерях ГРУ в районе Ростова на Дану. Вчера через пункт пропуска Успенка на территорию России выехало несколько колонн техники, около 10 единиц каждая. Кроме того, есть данные о переброске техники в Украину. Наша разведка, зафиксировала перекидание... Наша разведка зафиксировала переброску военной техники с украинской маркировкой, которая была захвачена в оккупированном Крыму. Мы подчеркиваем, что это было откровенным воровством украинской собственности. И мы говорим о вероятности провокации в виде обстрелов населенных пунктов Донбасса из якобы украинского оружия. В зоне АТО боевики продолжают нарушать режим перемирия. За минувшие сутки зафиксировано более 30 обстрелов и попыток штурма позиций украинских войск. Боевики нанесли огневые удары по блокпостам сил АТО в районе орлово Ивановки, Чернухина, Попасной, Счастье, Нижнетеплого, Никишина и других населенных пунктов Донбасса. Как сообщают информационное сопротивление, за последние двое суток на нашу территорию из России вошло не менее 40 автобусов с живой силой и боеприпасами. Больше половины минометных мин, артиллерийских и реактивных снарядов перебрасывают в район Донецкого аэропорта. Ночью силовики отразили очередную атаку на Донецкий аэропорт, сообщат в пресс-центре АТО. Ситуация в районе Донецкого аэропорта остается напряженной. Вчера утром боевики обстреляли старый терминал Донецкого аэропорта и стрелкового оружия. После обеда пытались штурмовать позиции украинских военнослужащих, которые обеспечивают охрану и оборону этого стратегического объекта. Атака была отбита. Потом три раза из минометов обстреляли позиции украинских военнослужащих, которые находятся на территории Донецкого аэропорта. По состоянию на сейчас территория Донецкого аэропорта находится под контролем сил антитеррористической операции. С 5 часов вечера до полуночи продолжался обстрел Куйбышевского и Киевского районов Донецка, сообщают в Горсовете. Вследствие попадания снарядов полностью уничтожены несколько многоквартирных и частных домов. Вчера в Донецке в результате обстрела погибли пять мирных жителей и 24 получили осколочные ранения. В городе сохраняется напряженная обстановка, периодически слышны звуки залпов и взрывов. Ну а с 5 сентября террористы нарушили режим прекращения огня больше 1300 раз. Об этом сообщили в МИД Украины. При этом 64 украинских военных убиты, 355 ранены, погибли также 36 мирных жителей. Украинские позиции на Саур-могиле обстреливали курсанты Коломенского высшего артиллерийского училища России. Таким образом, они сдавали государственный экзамен. Об этом в своем фейсбуке написал советник министра обороны Александр Данилюк. Он утверждает, что есть доказательства этого факта и добавил, что Россия окончательно превращается в Северную Корею. Напомню, что курган Саур-могила стал одним из основных мест ведения боевых действий в зоне АТО. Донбасс ежемесячно теряет 300 тысяч тонн угля. Именно столько могли бы производить шахты, разрушенные в результате боевых действий на востоке Украины, сообщил министр энергетики и угольной промышленности Юрий Продан. По его словам, они не подлежат восстановлению. Кроме этого, уголь вывозят из Донбасса российские грузовые конвои. Факты зафиксировали наблюдатели ОБСЕ в Ростовской области России. Ранее в Минэкономразвитии Украины подсчитали, что промышленный потенциал Донбасса в результате военных действий потерял

Сумма убытков от конфликта на Донбассе уже приближается к 12 миллиардам гривен. Об этом сообщает украинский кризисный медиацентр. За время конфликта в Луганской и Донецкой областях уничтожено или разрушено 4,5 тысячи жилых домов, почти 5 тысяч объектов энергоснабжения, 132 промышленных объекта. От военных действий пострадали 290 школ и 45 медучреждений. С начала конфликта в областных центрах Донбасса уничтожено почти 600 предприятий. Как следствие, в Донецке остались без работы 350 тысяч человек, а в Луганске 30 тысяч. Mm. Министерство соцполитики и центры занятости помогут трудоустроиться вынужденным переселенцам. Для этого упростят прием на работу, не будут требовать трудовую книжку и диплом. Об этом заявила министр соцполитики Людмила Денисова. По ее словам, на сегодня в центре занятости готовы предоставить для трудоустройства 50 тысяч вакансий разного профиля. Также министра заверила, что все переселенцы получат социальную помощь от государства. Для этого нужно обратиться в органы соцзащиты. Первую выплату можно будет получить уже через 10 дней после подачи документов. 884 гривни. Такой будет помощь каждому неработоспособному лицу. То есть это человек пожилого возраста, это инвалиды, это дети, которые не могут сейчас работать. На работоспособного человека будет назначена помощь в размере 442 гривни, общем на семью не больше чем 2400 гривен. Украинцы лучше россиян владеют английским языком. Об этом свидетельствуют результаты международного рейтинга знания английского. Наша страна заняла 27-ю строчку и попала в список стран со средним уровнем владения этим международным языком. Опереди в России. Федерацию отнесли к странам с низким уровнем владения языком Шекспира. У нее 31 место. А лидера рейтинга – Швеция. Хуже всего дела обстоят в арабских странах. Рейтинг замыкают Ирак, Саудовская Аравия и Алжир. Лауреатом Нобелевской премии по литературе стал француз Патрик Мадианом. Писатель получил приз с формулировкой за искусство памяти, благодаря которому он описал самые непостижимые человеческие судьбы и раскрыл жизненный мир оккупации. Большинство книг писателя являются автобиографическими и описывают события во Франции времен Второй мировой войны. Завтра объявят лауреаты Нобелевской премии мира, а в понедельник по экономике. Торжественное награждение победителя состоится в декабре. Лауреат получит Нобелевскую медаль и денежный приз. Его размер в этом году составляет полтора миллиона долларов. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. До встречи.